Сразу в нескольких регионах России зима, похоже, не собирает уступать свои права. Вот так сейчас в Ульяновске январские сугробы, метель. На дорогах не пройти, не проехать. Резко возросло число аварий. Движение общественного транспорта парализовано. Похожая картина и в Иркутской области. Там водители тоже не справляются. А в Челябинской области из-за схожих метеоусловий ограничено движение на федеральной трассе М5. Временно не принимает самолеты Челябинский аэропорт. Похолодание пришло и в столичный регион. Этой ночью столбик термометра опустился до минус 10. Утренняя гололедица также привела к многочисленным ДТП. Но прогноз синоптиков оптимистичен. Начиная с выходных все чаще будет показывать плюс. А в начале будущей недели обещают уже до 9 градусов выше нуля.